Хорошо. Хорошо. Не проблема. Не проблема. Слишком просто. Слишком просто. Ни слова больше. Ни слова больше. Ваш ход. Твой ход. Укажите мне путь. Укажи мне путь. О, я вся дрожу. О, я вся как натянутая тетива. Послушай, ты не мог бы положить это яблоко себе на голову? Спасибо. Положи-ка это яблоко себе на голову. Если сравнивать лучника у людей с топорометателем орков, то можно сказать, что они равноправны даже после полного их улучшения. Я в совершенстве знаю староэльфийский и аэронавигацию. Свои враги. В темноте какая к черту разница? Свои враги. В темноте какая разница? Благородный дон поражен в пятку. Не в эту, в правую. Благородный дон поражен в пятку. Не в эту, в правую. Между прочим, у тебя отстрелена правая пятка. Пора бы тебе истечь кровью. У тебя отстрелена пятка. Пора бы тебе истечь кровью. Интим и Гербалайф не предлагать. Кто-то ранил тебя в самое сердце. Это была я. Да осторожней ты! Это не резинка от трусов, а тетива. Эй, осторожней! Это тебе не резинка от трусов. Стреляю. Стреляю. Вижу цель. Вижу цель. Пощады не будет. Пощады не будет. Бью без промаха. Один выстрел, один труп. Я не боюсь. Я не боюсь. Воистину. Воистину. Слушаю. Слушаю. Я поклялась отомстить. Я поклялась отомстить. Такова воля богини. Такова воля богини. Вы меня смущаете. Я тень листвы на камнях. Берегите природу, вашу мать. Не оставляйте в лесу бутылки от зелий. И осторожно с огненными стрелами. Привет служителю светлых богов. Пушок, лови фрисби. Что совой об пень, что пнем об сову. Что совой об пень, что пнем о сову. Хотите, чтобы царил мир? Уважайте женщин. Погладь кота. Крылышки моей совы подходят к любой одежде. Знаешь, чем эта сова лучше остальных? Она моя. Хулиган, вы за это ответите. Лети, букля! Об этом я и мечтать не смела. Терпеть не могу жаворонков. Вперед! Вперед! Молитесь на рассвет. Молись на рассвет. Лови! Лови! С радостью! С радостью! Привет! Привет! Что произошло? Что произошло? Во славу леса! Во славу леса! Не оставлять следов! Я оставляю слишком много следов. Что случилось в наших лесах? Что случилось в наших лесах? О чем шумят деревья? О чем шумят деревья? Я не та дриада, которую ты ищешь. Я не та дриада, что ты ищешь. И если кто-нибудь еще раз, хоть одним пальцем... О! Хочешь, я угадаю, как тебя зовут? Узри яростную мощь моего копытца! Ты щелкаешь? Я повинуюсь. Ты щелкаешь, я повинуюсь. Я сегодня не в форме. Но в другой раз, сейчас не сезон.
Если женщина не права, извинись перед ней. Не забывай, твои чары на меня не действуют. Если женщина что-то просит, надо ей это обязательно дать. Иначе она возьмет это сама. Нет, ты не можешь на меня поставить. У женщин свои секреты. Иногда мне снится, что у меня две человеческие ноги, и я опыляю цветы. Какой ужас! Я заманиваю своих врагов, подражая человеческой самке. Ох, я так одинока, так одинока. Охота начинается! Охота начинается! Точно в цель! Точно в цель! Отведай моего копья! Отведай моего копья! Держись! Держись! К небесам! Вперед, к небесам! На крыло! На крыло! Твой ход! Твой ход! Я жду! Жду приказа. Наше время настало. Наше время настало. Рожденный летать, ползать не может. Какие перышки, какой носок. Кто это у нас такой миленький? Гиппогриф. О, кто тут у нас такой миленький? Гиппогриф – симпатичное и очень редкое животное. Обратите внимание на его клюв. Одним щелчком он перекусывает пополам небольшого теленка. Посмотрите, я протягиваю руку, и гиппогриф... Ой, проклятая тварь! Обратите внимание на его клюв. Одним щелчком он перекусывает пополам небольшого теленка. Посмотрим, что будет, если я просуну свою голову. На врага! Стреляю. Они обречены. Враг обречен. Бью без промаха. Один выстрел, один труп. Мудрые слова твои. Мудрые слова твои. Ну, началось. Началось. За братьев моих. За моих братьев. Проси, о чем хочешь. Проси, о чем хочешь. Я готов. Я готов. Я здесь на птичьих правах. Я здесь на птичьих правах. Я открою тебе множество тайн, а потом убью тебя. Если я расскажу что-то еще, придется тебя убить. Я ужас, летящий на крыльях ночи. Я ужас, летящий на крыльях ночи. И не говорите, что у меня аллергия на перья. Только не говори, что у меня аллергия на перья. Карр! Твердый клюв, отважный вид, черное крыло. Я ворон. Просто ворон. Ворон. Друид ворон. А как насчет дать мне отдохнуть? Как насчет дать мне отдохнуть? Покойся с миром. Смирись. Не уйдешь. Не уйдешь. Во имя ворона. Во имя ворона. Конечно. Конечно. Когда начинать? Как мне нанести удар? Уже в пути. Уже в пути. Сейчас. Сейчас.
Не буди во мне зверя! Не буди во мне зверя! Меня будить? Я не сплю. Лайта Моркенна! Анудора! И тут я попер на него. Глаза бешеные. Лучше бы я впал в спячку. Лучше бы дал поесть. Лапа — продукт некалорийный. Лапа — продукт низкокалорийный. Ну что, оказать тебе услугу? Оказать тебе медвежью услугу. А я без сна помру. Я слабый. Мне надо много спать и волю есть. Хочешь желейных людишек? Не валяй дурака. Мишка очень любит мед. Почему? Кто поймет? Тише ты, железная лапа! Хватит по мне щелкать! У меня только лапа железная! Зашибу! Порву одной лапой! Сейчас кому-то не поздоровится! За Нордрасил! За Нордрасил! Пожалуй, ты прав. Естественно. Во имя духов. Во имя духов. За Калимдор. За Калимдор. Да будет так. Да будет так. Приказывай. Приказывай. Природа не знает усталости. Природа не знает усталости. Где опасность? Где опасность? Голова моего папы висит над чьим-то камином. Голова моего отца висит над чьим-то камином. Следуй зову природы. Следуй зову природы. Что естественно, то не безобразно. Что естественно, то не безобразно. Чем больше я узнаю людей, тем больше мне хочется быть животным. Садись, прокачу, эльфийкам скидки. Мои рога — мое богатство. Мои рога — мое богатство. Стадо, стройся! Стадо, стройся! Почувствуйте гнев природы. Познай гнев природы. Смерть осквернителям этих земель. Смерть осквернителям. Вперед! Вперед! Богиня согласна. Богиня согласна. Так я и думала. Так я и думала. Нужно действовать. Нужно действовать. Доверься мне. Доверься мне. Я готова. Я готова. Мы гуляем сами по себе. Мы гуляем сами по себе. Мой тигр очень любит мясо. Особенно то, которое бегает. Мой саблезуб очень любит мясо. Особенно то, которое бегает. Погоня — это замечательно. Когда за кем-то гонишься, больше ни о чем не думаешь. Где-то рядом затаился тигр. Давай к нему подкрадемся. Черт возьми, так это Март или не Март? Вообще-то я брала Мейн-куна, а выросло то, что выросло. Любопытство тигра не сгубит. Моя предыдущая кошка была слишком любопытна. Я одолжила эту киску в зоопарке. Слышен ли звук падающего древня в лесу? Бей! Бей!
Почувствуйте гнев Луны! Почувствуй гнев Луны! Во имя богини! Во имя богини! Эаморне! Доранека! Доранека! Наконец-то! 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 Будь я проклят! Будь я проклят! Будь я проклята! Мы должны действовать! Мы должны действовать! Мы должны действовать! Быстрее! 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 Приказывай! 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 Огонь против огня! Посмотрим, чей огонь горит ярче. Посмотрим, чей огонь горит ярче. Такой уж я. Зла не помню. Приходится записывать. Я сражалась двумя клинками до того, как это стало модно. Замуровали. Замуровали, демоны! Замуровали. Замуровали стражи. Если месть подали холодной, жалуйся администратору. Потусторонним вход воспрещен. Кровь демонов гуще обычной крови. А если я и уши себе оторву, стану еще сильнее? Не думаю, что это так работает. Кровь кипит в моих жилах. Хаос кипит в моих жилах. Хаос кипит в моих жилах. Чтоб вы все сгорели! Простите. Чтоб вы все сгорели! Простите. План такой. Поджигаем себя, врываемся в бой с красивого сальто, не касаясь земли, убиваем подва демона. После этого взлетаем, выжигаем у всех ману и пируем душами врагов, покидающими их тела. И героическая поза в конце. Что? Дай угадаю. Ты не умеешь крутить сальто. Однажды тьма призвала меня, но я был очень занят. Тогда я призвал тьму, но там был автоответчик. Так мы до сих пор и не встретились. Однажды тьма воззвала ко мне, но я висел на телефоне и упустил момент. Позже я перезвонил ей, но там был автоответчик. Я закричал: «Возьми трубку, тьма!», но услышал только шипение. Должно быть, тьма фильтрует звонки. Месть! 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 Никто не уйдет живым. Никто не уйдет живым. Никто не уйдет живым. Беги или сражайся. Беги, пока можешь. Беги, пока можешь. Ваш вердикт? Каков твой вердикт? Закон — это я! Да начнется охота. Суд будет быстрым. Суд будет быстрым. Все ясно. Ясно. Во имя правосудия. Я чувствую их страх. Говорите точно, сколько вешать? Думаешь, ты выше закона? Незаконные приобретения. Или хранение без цели сбыта магических артефактов, или чародейских эликсиров в особо крупных размерах, наказывается лишением свободы на срок от 3 до 3000 лет. Что-то у нас разговор не ладится. Есть три вида правосудия: право, закон и понятие.
На моей стороне истина, закон и традиции ночных эльфов. Если вы чисты перед законом, значит, вы уже умерли. Я презираю тебя. Честные люди меня не боятся. Чистая совесть – лучший адвокат. Если твоя совесть чиста, тебе нечего меня бояться. Ваша свобода – это не ваша заслуга, а наша недоработка. Может, правосудие и слепо, но я нет. Так вам по закону или по справедливости? Я бы убила тебя, но мертвеца в тюрьму не посадишь. Главное в нашей работе – чистые руки, горячее сердце и холодная голова. Бентай Дели Луна. Да свершится правосудие! Да свершится правосудие! Именем закона! Закон – это я. Исполняю приговор. Никто не уйдет. Главное не опоздать. Главное не опоздать. Уже бегу. Уже бегу. Побежали. Побежали. Одна нога здесь, другая там. Одна нога здесь, другая там. Дорога зовет. Дорога зовет. Что нового? Что нового? Куда отправляться? Куда отправляться? Не рубите голову гонцу, даже если она принесла дурные вести. Не рубите голову гонцу, даже если она принесла дурные вести. Думаю, а что вполне возможно. Наверное, я точно доберусь туда за день-два или около того. Загадывать, когда доберешься до места, плохая примета. Мне как-то пришлось проезжать через земли минотавров, и пробки на дороге были ужасные. С места было не сдвинуться, а кругом одни рога. Однажды мне довелось пробираться через земли таурьенов. Их коды занимают всю дорогу, так что не объедешь. Весь день простояла в пробках. Если хочешь, чтобы с этим справился лучший гонец на свете, пошли кого-нибудь другого. Если твоя посылка правда ценная, лучше пошли кого-нибудь другого. Хм, посылка от старого друга. Посылка от старого друга. Да пошли вы с вашими приколами. Ну я и укаталась. Почему на местных картах ничего не обозначено? Не видишь? Мы кушаем. Извини, у меня обед. Конечно. Конечно. Будет исполнено. Будет исполнено. Почту за честь. Почту за честь. Во имя Элуны. Во имя Элуны. Смотрящие готовы. Стражи готовы. Справедливость восторжествует. Справедливость восторжествует. Свежий воздух, новые знакомства. Можно отдохнуть от тюремной рутины. Свежий воздух, новые знакомства. Можно отдохнуть от тюремной рутины. Нельзя всю жизнь провести под землей. Я уже забыла, как выглядят звезды. Столько лет под землей. Я уже и забыла, как выглядят звезды. Бедная Мэв. Вот такие Иллиданы и портят жизнь честным девушкам. Бедная Маев. Она винит себя за побег Иллидана. Луна светит всем. И злодеям, и жертвам. Луна светит всем. И злодеям, и невинным. Смотрящие, в бой! Стражи, в бой! Никто не уйдет! Смерть преступникам!
Несомненно. Несомненно. Превосходно. Превосходно. Без проблем. Не проблема. Я жду приказа. Жду приказа. Слушаю. Слушаю. Слушай, что тебе нужно? Тебе что-то нужно? Знаешь, у меня сейчас нет на это времени. У меня нет на это времени. И почему у меня стрелы никогда не кончаются? Почему у меня никогда не кончаются стрелы? Когда же закончится эта война? Ах да, у меня же эпический лук. Этот мой! Это моя добыча. Они не увидят меня. Быстро и бесшумно. Моли о пощаде! Моли о пощаде! И это все? Это все. Зло приближается. Зло приближается. Без проблем. Слишком просто. Легко. Легко. И это все? Это все. Ты осмелился заговорить со мной? Кто посмел заговорить со мной? Мое терпение подходит к концу. Я теряю терпение. Где демоны? Где демоны? Я не глухой. Я слеп, но не глух. Тысячи лет я томился во тьме. Я томился во тьме целую вечность. Моя душа жаждет мести. Моя душа жаждет мести. Я не видел женщин уже 10 000 лет. 10 000 лет я провел в одиночестве. Мой брат еще заплатит за свое предательство. Мой брат заплатит за свое предательство. Никто не знает моей истинной силы. Никто не знает моей истинной силы. Ты умрешь! Умри! Кто бросит мне вызов? Ты пожалеешь о своей дерзости. Отмщение! Я отомщу. Я не отступлю. Я завершу начатое. Мне кажется, мы теряем время. Мы впустую тратим время. Виновные будут наказаны. Виновные будут наказаны. Поторопись. Поторопись. Иллидан где-то здесь. Иллидан где-то здесь. Тюремщик — это не профессия. Это наказание. Я служила тюремщицей более 10 000 лет. Иллидан сбежал. Какой позор! Тиран дорого заплатит за это. Тиранда заплатит за то, что освободила Иллидана. Иллидан должен быть пойман! Изловлен, схвачен, скручен, связан и посажен на цепь. Внутри меня пустота. Месть — все, что мне осталось. И скучно, и грустно. И даже повесить некого. Кажется, что все эти годы я сама провела в заточении. Усталость, раздражение, дискомфорт. Вам знакомо это чувство? Такие дни я всегда вспоминаю про свой меч. Я поймаю его или умру. Никто не уйдет! Тор или Сар Теренал! Во имя правосудия! Во имя правосудия! Аш-Тарадас! Ашал-Тарадас! Астеру Данадор. Аштера Фаладор. Анудора. Анудора. Закалимдор.
За Калимдор. Что-то не так. Что-то не так. Что грозит этим землям? Что угрожает этим землям? Сон притупил мои чувства. Неужели сон притупил мои чувства? Даже во сне я чувствовал приближение тьмы. Я чувствовал приближение тьмы в изумрудном сне. Пылающий легион вернулся в этот мир. Пылающий легион вернулся. Без помощи Кинариуса нам будет нелегко. Без помощи Кинария нам будет нелегко. Это наказание за наши грехи. Это наказание за наши ошибки. Мы должны спасти Калимдор любой ценой. Мы должны спасти Калимдор любой ценой. Как он посмел? Как ты смеешь? Наступаем! Наступаем! Тарфаланадора! Торфаланудора! Жалкие твари! Ничтожное создание! Без промедления! Немедленно. Да будет так. Да будет так. Такова воля богини. Такова воля богини. Во имя Луны. Во имя Луны. Богиня зовет. Богиня зовет. Кто посягнул на природу? Кто смеет угрожать нашим лесам? Вечная жизнь, вечная служба. Мы всегда стоим на страже. А друиды тем временем сладко спят в своих логовах. А друиды тем временем сладко спят в своих логовах. Элуна, дай мне силы. Элуна, даруй мне силу. Анутерадор Мали. Анутерадор Мали. Моя любовь сейчас в царстве снов. Сердцем я в изумрудном сне. Анудора. Анудора. Эндули Ревот. Энурифа. Стражи, к бою! Часовые, к бою! За Калимдор. За Калимдор. Во имя Кинариуса. Во имя Кинария.